дозволу давайте почнемо із заяви удару, яка власне сьогодні мала десь досить сенсаційний характер. Нібито вони на своєму з'їзді вирішили, можливо, навіть зняти кандидатуру кличка. Цю інформацію передавав сайт Українська Правда. З огляду на те, що він програє Юлії Тимошенко, і ця боротьба для них зараз не потрібна. Якраз думаю, що Юлії Тимошенко, <кій> не так очевидно, що він програє. Він програє скоріш Петру Порошенка, который має великий атрив і. Трудно себе представить Виталия Кличка, который встречается, например, на дебатах во втором туре с Петром Порошенко. Это нереально сегодня. Но если он не будет принимать участие Виталий Кличко в выборах именно президентских, я думаю, это будет иметь куда больше для него последствия. Мне кажется, если он все-таки обладает политическим чутьем, ему даже невзирая на то, что победа его маловероятна, необходимо принимать участие в президентских выборах. А как Вы уважаете, кого бы он мог поддержать, если бы все-таки отказался баллотироваться на президентские выборы? А ну, або, как бы, поддерживать надо он? всегда победителя. Я думаю, что ему надо поддерживать на самом деле Петра Порошенко, который имеет большую вероятность. Но мы не забываем, что высока вероятность, что осенью будут парламентские выборы. И вот здесь вот фракция Кличко должна взять достаточное количество мест в парламенте, чтобы быть при власти и иметь влияние в этой стране. Но если он сегодня откажется от, просто от участия в президентских выборах, То ті шанси косінь бути менше ну вісімвісьма високвисокавіратність, що вони можуть ситі на «нет». Дуже цікавий факт, що сьогодні 26 березня власне лишається трохи більше тижня до завершення реєстрації кандидатів, а кандидати нібито і не поспішають зараз. Ми бачимо, як балотується, скажімо так, друге ешелон, який навіть за соцопитуваннями навряд чи має шанс реально очолити державу. Як ви вважаєте, чому чого чекають політики? Чому той самий Петро Порошенко навіть з такими високими цифрами? Сейчас идет активная такая кулуарная работа. Все со всеми договариваются, и на это необходимо время. Понятно, что мы всех их увидим в последний момент уже зарегистрированными. Многие из них приняли решение, но сегодня просто вот идет такая, вот знаете договоренности, каждый хочет получить некое преимущество во времени, чтобы договариваться. Потому что, когда ты уже выдвинулся, торговаться нечем, надо идти на выборы. А вот то, что вчера побачило сообщество, фактично вышел назовний конфликт Турчинова и Кличка в парламенте, это mm -hmm. есть свидетельство того, что есть какие-то проблемы в этом процессе договоренностей? А, нет, безусловно, проблемы есть, и, безусловно, конкуренция очень сейчас очень высока, и мы впервые получаем совершенно необычную картинку у кандидата впервые мы не будем выбирать президента по региональному принципу, потому что раньше то Восток, то Запад, то Восток, то Запад. Сейчас мы будем видеть всех политиков примерно из одного спектра и оценивать их, скорее всего, не по их территориальной принадлежности, а по их функциональным, функциональным способности управлять этим государством. Вы говорите про политики в одного спектра, но даже при этом все же таки есть выход из старой команды и там, частковой партии Вы просто те, кто были при владе. Они сегодня понимают, что шансов у них практически нет. И более того, если раньше всегда Восток выступал консолидированно, это был один кандидат, то сегодня у них как минимум три будет. И это для Востока очень необычно. У них впервые там есть политическая конкуренция. что цим людям заразу участие в выборах? Вот, За Крамобойкой, кое сегодня? Для политического будущего, для того, чтобы в дальнейшем принимать участие в парламентских выборах, быть на виду. И для того, чтобы опять же договариваться с существующей властью, которая останется после выборов при власти, от, в зависимости от того, каков процент голосов будет. Так они будут договариваться. Известен, известна ситуация с Тегибко, когда он взял 13%, что является весьма высоким результатом и необычным в 2010 году, это позволило ему занимать все эти должности, которые он занимал в команде Януковича. Именно вот этим рейтингом он торговал. Другое дело, что это, конечно, очень проблема с точки зрения поддержки избирателей, которые понимают, что и голоса нужны исключительно для торговли за благополучие одного человека. А в принципі, якщо розцінювати це, цей намір і ці заяви про те, що він іде я говорю зараз про Сергія Тігівко, що він йде mm -hmm. у президенти і ще до формального вчав з'їзду партії регіонів, як ви це розцінюєте? Це він нібито перед ну, фактом Сергій ставить... Тігібко, Чесно кажучи, завжди був гравцем вне команди. Команда у нього була условна. Достатньо Достаточно, як він поступив в отношении той команди, яку він зібрав в партію Сильна Україна. в угоду своей должности он ее практически ну, вот, на таком жаргоне слил партии регионов. Поэтому, поверьте, партия регионов не является для него какой-то ценностью, чтобы он учитывал интересы той самой команды, тем более она сегодня проигравшая. И ну, я думаю, что ничего неожиданного Мать от Египта не получили. А, крайней хотя бы кто-то из вегетарианцев из бывшей власти, на вашу думку, мог бы змагатися на сегодняшний день с представителями нынешней уже власти за возможность выход до, до не другого Нет, Более того, я вам скажу, тут даже не вопрос бывшей и не бывшей власти, вопрос девальвации всего политикума в целом. Если говорить о сегодняшнем феномене, то те, кто был за революцию, те, кто были за Майдан, и те, кто был против него, сегодня, как ни странно, хотят, наверное двух вещей первое они хотят обновления потому что и те и другие понимают что прежние политики прежняя политика привела к кризису и второе все немножко подустали от разрушения все хотят созидания петр порошенко своим образом у нас голосует не за конкретную программу у нас голосует за сложившийся образ. Наиболее соответствует. С одной стороны, он имеет поддержку тех, кто был за революцию, потому что он был вместе с революцией. С другой стороны, ему наиболее близко, и он наиболее соответствует образу созидателя. А вряд ли найдется такой создатель другой вот среди всех, независимо бывшая команда, потому что все они не создатели. А вот как вы считаете, достаточно низкий персональный рейтинг Юлии Тимошенко и традиционно высокий антирейтинг, и, если не здається, даже партии ну, у партии Батьковщина рейтинг у нее, у нее выше, чем niż... да, у нее, с чем он связан? Это, это с двумя факторами. Первое, она была при власти, и была при власти с очень высокими полномочиями. И все прекрасно помнят, что ничего предъявить из того периода, существенного, реформ, изменений, завоеваний, высок, высокого благополучия какого-либо стили, она не может. Второе, вот то, что я вам сказал, к ней трудно идет созидание. Она разрушитель, она боец, она харизматик. Она может соответствовать совершенно революции, хотя в этой революции не посчастливилось быть. И вот эти все факторы говорят, что вряд ли у нее есть шансы сегодня. Плюс сегодня практически ее политическая сила, она сама при власти. И мы видим, что серьезных изменений нету. Не запущены реформы, нету очень важных документов, не принято, нету, ну, то есть вот ничего, что можно было бы принять, не наказаны виновные, не отменены льготы депутатам, нет двух туров на выборы мэров городов, например, Но, ну, можно бесконечно продолжать, чего нету эта власть по-прежнему хочет играть по старым правилам, ничего не меняя. И это, прежде всего, связывает сегодня с ней. А и... как вы считаете, что будет она пробовать в э, дальнейшем отмежеваться от від тех, кто ныне правляет. А, очень мало времени она не может. На самом деле, очень интересна ее переписка с Гриценко, где он четко предлагает, что необходимо делать. Более того, что необходимо делать в более еще важной сфере, чем простые реформы, это спасение страны. И ничего этого не делается, и поэтому это лишний раз подтверждает, что дело даже не во времени, за которое можно успеть, а дело в том, что, скорее всего, там нет таких планов и нет понимания, что в стране нужны перемены, и отсутствие сегодняшних перемен связывает прежде всего с ней. Але між тим, навіть на президентських виборах ми не можемо говорити про те, що відбудеться якась зміна, тому що саме прем'єр-міністр лишається ключовою персоною виконавчої влади, взагалі в українській політиці, тобто людина, за якою буде закріплена більшість рішень. У цьому випадку, якщо Петро Порошенко навіть стане президентом, якого пов'язується ж таки з образом людини, яка може щось дійсно створювати, на що він зможе впливати у такому ну, разі, Перше, во первохон як президент, вже уже осені будуть парламент. выборы и если там Петр Порошенко либо кто-то еще создаст принципиально другую конфигурацию, другое большинство в парламенте, а это высокая вероятность этого, значит и премьер-министр будет сменен, тут будет не тот, который есть сегодня. Вообще мы еще увидим не одну волну смен власти и президентских в том числе. Вы не забывайте, что майдан теперь в Украине собирается легко. И теперь никакие силовые методы против Майдана работать не будут. Поэтому политики, конечно же, знаете, есть поговорка, что за февральская революция будет обязательно октябрьская. Это абсолютная правда. Будет ли она в октябре, не знаю, но каждый политик, сегодня сидящий во власти, должен понимать, что рано или поздно Майдан придет и за ним, и по его душу. На останок запитання стосовно ходу цієї виборчої кампанії. Сьогодні Олександр Турчинов звернувся до кандидатів з проханням наробити робити її брудною. Наскільки ці слова популістські і чи навчились наші, на вашу думку, політики грати по-іншому на політичному полі? Це, це заявлення полі? і є популізмом, тому що, перше, треба ли критикувати на виборчій кампанії? Необхідно. Весь світ, коли виходить на вибори, він займається чим? Політик. Он говорить о своих предложениях і объясняет, почему другой Его конкурент этого не может. Другое дело, что они это делают, соблюдая этику. Ну, они, они критикуют в политической плоскости, они критикуют чужую программу, они критикуют чужую политическую биографию. И это не касается лжи, это не касается каких-то придуманных фактов, подтасовок и ну, какой-нибудь откровенной манипуляции мнением. А поэтому с этой точки зрения я не считаю нужным вообще кого-то призывать, кого-то не критиковать. Наоборот, нам интересно выбор именно потому, что кто-то кого-то критикует, и мы смотрим, кто более убедителен. Другое дело, что, извините меня, если бы он действительно хотел, чтобы выборы были честными и не грязными, необходимо сами правила выбора подстроить таким образом, чтобы мы имели возможность видеть чистые выборы. Например, обязательно должны быть узаконены дебаты публичные. Сегодня эти кандидат хочет ходить на дебаты, не хочет ходить на дебаты. Вот по закону не вышел на дебаты, тебе снимают с выбора. Второе. Везде, где избирается один человек, ну вот мэра городов, я уже упоминал, должно быть два тура. Потому что в один тур эти выборы будут нечестными. Эти изменения реально было упроводы это до 20? Уже. Уже сейчас, конечно. Во-первых, законопроекты так, подобные, поданы, и их легко подать и разработать. Ну, про два тура они поданы ну, вот сегодня. Но их игнорируют, их как бы не замечают. Хотя тот же Турчинов сам когда-то проиграл вместе с Юлией Тимошенко два раза выборы Черновецкому. Вернее, так два раза мы имели Черновецкого, один раз их проиграл Турчинов. Только потому, что закон был, в законе отсутствовали выборы в два тура. И это уже точно последнее запитание. Скажите, на вашу думку, Россия, она вызнает украинские выборы как легитимные? А, Россия у нас, скорее всего, будет той силой, которая может вообще сделать так, что выборы не состоятся. А сегодня а путин насколько этот сценарий? Путину сегодняшняя Украина очень выгодна. Он говорит всему миру, там нет государства. Там нет легитимной избранной власти, там не с кем не договариваться. Там есть русское население, которое я должен защитить. В случае, если выборы состоятся, он вынужден будет признать, что там есть легитимно выбранный, признанный миром президент, а не исполняющий обязанности. Поэтому я думаю, что высока угроза того, что Путин сделает так, что выборы вообще не состоятся. А это только один путь интервенции.